Всім привіт, хто у мене дивиться і слухає. Е, я читав книжку. Ще, напевно, майже коли війна почалася. Ось ця книжка називається Тисячу знаменитих чудес і загадок історії. от, І ця книжка така ж, так, та, стара книжка вже тут, здається, в 2013 року вона написана була у Харкові, видана е, книжком клубу, сімейна от, і тут цікава така ну, якби стаття получається. Це вона е, після однієї історії автор е, пише свій свою думку про прикрас між е, Україною і Росією. Його просто розуміння і ну, того е, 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 тих подій, так кажуть, ну який написує за історію, яка відбувалася між цими двома народами. От. І я коли і прочитав, то ну, дійсно цікаво. От, е... він, він ще, поняття, що він не знав, що буде війна в Україні. То. І коли це це писав, от, то е... зараз, коли я читаю цю інформацію, то тут дуже багато чого відкривається. От. Тому я зараз хочу вам прочитати, і, е... цю статтю, і... а ви, ви ж, вже кажуть, вже порозумієте так само і почуєте, що він говорить про це, і як він розуміє дані, дані відношення між. Е... Ну, Наші так кажуть, зв'язки, я кажу, зв так кажу да, взагалі, от, історичний зору так само і як інописує, і дає пояснення своє бачення цієї картини. Я задумався об общих історичних корнях, розліччя України і Росії. Ексклюзивне інтерв'ю з одним із моїх научних консультантів на цю тему читателі ждет вперед. А поки я предлагаю познайомитися з точки зрення. Моєго російського колеги Алексея Широпаєва все-таки в отношении русских и українцям к таится что-то ключовое. Судьбоносное для нас, русских, для украинцев Россия тоже значима, но только как точка отталкивания, помогающая осознанию своей украинской инаковости. Для русских же Украина, напротив, точка постоянного притяжения. ревнивого внимания объект поглощения как чего-то исконно своего и переделки по собственному образу и подобию. Нечто также не раздражает русских, как Нечто так не раздражает русских, как очевидные различия с украинцами в языке, менталитете, культуре, историческом опыте. Если русские и признают эти различия, то лишь на уровне различий, скажем, между Владимирщиной и Рязанщиной, но никаких не на уровне отношений двух разных народов. Известно мнение, что Россия без Украины в имперском плане ущербна. Что-то в этом же духе говорил Бжарицкий. Да и не только он. Эта мысль верна. Но дело даже не столько в экономическом и геополитическом значении Украины для Москвы. Дело прежде всего в том, что в традиционном русском отношении к Украине, по сути, держится русское имперское сознание, благодаря которому Российская империя, пусть и не в резаном виде, все еще существует. Подчеркиваю, именно отношение к Украине, не к Балтике, не к Кавказу, является определяющим для русского имперского сознания. Как только русские откроют для себя, что украинцы это действительно другой народ, российский императорский миф рухнет, а с ним неизбежно кончится и империя. Надо сказать, что на словах русские всегда готовы признать, что украинцы ⁇ народ. Но внимание, братский народ... Это как бы, в лапках, да, сказано. За этой лукавой формулировкой кроется твердое убеждение, что мы, русские и украинцы, один народ, призванный жить в одном государстве, под столицей в Москве. Говоря о братском украинском народе, большинство русских воспринимают украинский язык и само украинство как досадное историческое недоразумение, исторический вывих, возникший благодаря зловредному влиянию Литвы и Польши. И при этом русские не задаются вопросом, а может вывихом то являются они сами, исторически вывихнутые как раз в том, мы русские. Нас вивихнула татарщина, і еще в XIII веке намітились два протиположних історичних вектора, определявших дальніше формулювання українського і руського народу. Перший вектор боротьби з Ордою в Союзі з Європою. Другий – боротьби з Європою в Союзе с, с, с Ордой. Перф... Перф... Персонифицировать відповідно, в личностях Данила Галевского і Олександра Невского. Перший вектор естественно, і логічний культуры в историческом плані. Второй вектор – глубочайшее извращение с далеким идущим последствиями – культурными, государственными, историческими, психологическими, нравственными. И если король Даниил – знакомая фигура Украины, то приемный ханский сын Александр Невский – знакомая фигура России, ее имя – таков исток нынешних российских и украинских отношений. Уже после этого говорить о двух братских народах не приходится. Цивилизованная вражда предопределена уже этими двумя историческими личностями. Их можно назвать Народообразующимся. Насколько Данил Галицкий не похож на Александра Невского, насколько украинцы не похожи на русских в своем отношении к праву, свободе, собственности. Если украинское самосознание исторически тяготеет к Европе, то традиционное русское самосознание воспринимает Европу с большой или меньшей степенью враждебности, недоверия и зависти, оборотной стороной которого выступает мессианская кичливость и обличительный пафос в отношении про гнівшого Запада. Європа для русських – це втрачений рай. Откуда і вирвали э, татарські маркани? Іменно э, конфлікт між ізначально європейською природою і нав'язаним азіатством э, історії і государственною оприділив русський психотип. Всі ці комплекти і фобії. Всі русські неврози від п'янства до э, большевізму відсюда. Утратив Европу, русские захотели ее не просто забыть, они решили не возненавидеть, возлюбить при этом свое историческое несчастье. Весь этот навязанный им судьбою азиатизм. Это психологическое и умственное извращение называется русским патриотизмом. Украина же благодаря Литве и Речи Посполитой сохранила в себе причатность к Европе, сохранила как Русь в подлинном смысле этого понятия. А мы, переродились в Московию, утратив исконную цивилизованную идентичность. И вот что является предметом нашей русской, точнее, московитой ревности, определяющей наши отношения к Украине. Еще в Переяславском Раде в 1654 году на пресловутом во соединении, надо сказать, весьма вынужденном со стороны казаков встретились два разных народа, говоривших на языках разных культур. Мало кто знает, что... Переяславе казаки согласились дать присягу московскому царю. настаивали, чтобы и он, в свою очередь, присягнул казакам в соблюдении их вольностей. То есть казаки заявляли себя носителями типичного западного правовой культуры. Разумеется, что это вызвало негодование московской стороны, заявляющей, что у нас не повелось, чтобы цари давали поданные присягу, и вольности наши государям соблюдены будут выдать видать веры Москве у казаков особо не было. Четыре полка царю в Переяславе так и не присягнули. Как Россия соблюдала казачьей вольности, хорошо известно. Всеми силами она старалась устранить украинские исторические недоразумения. Уже вскоре после Переяславской рады началась Москова... московация Украины: насаждение воевод, сворачивание городских самоуправлений, притеснения казачества, поощрения, доносительства и так далее. В 1662 году был создан малороссийский приказ, находящийся в непосредственном подчинении у царя. Через него царь утвердил претендентов на гетманство, сажал воевод по украинским городам, строил крепости в Украине, направлен, направлял действия московских и казацких войск. Кроме того, еще ведомство надзирало по за деятельностью гетьмана и контролировала все кон контакты украинцев с Московией. О Переяском соглашении в Кремле уже и не вспоминали. Потом был показательным геноцид Батури... Батури... Батурини в 1708 году. Ответ Петра I на попытку гетьмана Мазепы отнять остатки суверенной Украины. Последователи два уничтожения Запорожской Сечи Петром и последним Екатериной. Потом было превращение Украины на, в набор типовых губерний, царской политики русификации и, наконец, сталинский голодомор как средство подавления украинского национального освободительного сопротивления. А совсем недавно мы видели, как Москва боролась с украинцами историческими недоразумениями путем манипуляций и газпромскими заглушками. Конечно, казаки в 17-м столетии не стоили вступать в столь острую конфор... Конфор... конфортацию с поляками, которые были гораздо ближе казачеству чем московиты, несмотря на их православие. В свою очередь, гордым полякам надо было понимать, что от них ни, от их конфликта с казачеством выигрывает только Москва. Конечно, требовалась физиотивная и права реформа речи посполитой, составляющая лишь из двух субъектов Польши и Литвы. Требовалось признать третий субъект — Украину, Русь. Так и произошло при заключении гадячкой у в э, 1658 году. Но, вы после, поздно, ненависть казаков к ляхам была уже слишком велика, и проект провалился. Возникли, возник, возник он раньше, э, пораньше и Украина была бы все еще шансы существовать сегодня в качестве полноценного европейского государства. Да и наша русская судьба служила бы иначе, поскольку бы Украина, э, Украина и Россия вряд ли превратились бы в монструную монстр, империю, разродившимся большевизмом. Московия неизбежно вошла бы в состав более цивилизованной и сильного соседа, и мы, русские, жили бы сейчас в Европе, не имея за спиной ГУЛАГа и прочих гнусных исторических опытов. И сама история Европы была бы иной. Итак, два братских народа, но, как мы видим, в конечном счете культурно-историческом генезисе русских и украинцев совершенно различны, даже противоположны. Мы русские, конечно, братья украинцев, но братья, подвергающимся некой неприятной мутации. Мы опасны, как будто несем в себе какую-то разрушительную заразу. И потом у нас инстинктивно сторонятся все, кто живет в западной Украине, Прибалты, а теперь и Белорусы. Зато Китай приваливается к нам все плотнее. Наряду с идеей двух братских народов существует уже совсем э, оголтенная ура патриотическая концепция триединого русского народа, якобы состоящего из великоросов, малоросов и белорусов. Эта мифологема рассыпается при первом уже внимательном рассмотрении. Языковая близость. Уверен, что большинство из адептов идеи триединого русского народа не смогут понять большую часть разговорных фраз на украинском языке. Языковые различия между русскими и украинцами очевидны и значительны. Языки у них, конечно, родственные, но, скажем, сербский язык тоже весьма родственен русскому. Однако, никому из нормальных людей не предстоит голову считать сербов и русских одним народом. Кстати, у сербов и хорватов язык вообще один и тот же, но народы эти, несмотря на их общий славянский корень, отнюдь не братские, а цивилизованно-разнообразные разнонаправлены. Скажут, их раздел разделила религия. Хорошо, возьмем сербов и черногорцев. От них один язык, одна вера. Различий между ними в сотни раз меньше, чем между русскими и украинцами. Тем не менее, несмотря на великодержавные стремления Сербии, рассматривать Черногорию как свое предложение не более. Продолжение не более. Черногорцы считают себя отделённым народом, собственной историей и культурой. Не буду здесь вдаваться в подробности, но, э, вероятно, мало кто знает, что примерно с 1920 по 1926 год черногорцы вели партизанскую национально-освободительную войну против сербской армии, оккупировавшей Черногорию под предлогом братской помощи. Есть уж такие Близнецы-братья, как Сербия и Черногория, в конце концов, расселились по отделенным квартирам, то что же говорит о России и Украине? В заключении нельзя не затронуть еще один момент. Жарко-русско-украинский спор разворачивается на историческом, экономическом и политических полях. Это большой спор об Украине, как таковой, о ее суверен... суверенитете и состоя... состоятельности. Идет он и на поле культуры. Здесь, пожалуй, главный стратегический высоткой, за которую борются русские, является имя и наследие Гоголя. Аргументации русских ура патриотистов такова. Гоголь писал на русском языке, называл себя русским, значит никакой особ... особой украинской идентичности не существует. Можно говорить лишь о неком областном малоросском своеобразии и с... знаком с... с... этнографических оттенков. Разумеется, это обычная уловка я оправдать имперскую политику в отношении Украины и само существование империи. Пора, наконец, сказать правду. Гоголь, типологически, я уж не говорю о происхождении, чисто украинский писатель, имевший еще и польские корни, да и писавший на русском языке в силу исторических и политических обстоятельств. Судьбу Гоголя предупредила судьба Украины в империи. Как еще мог сделать литературную карьеру, талант, родившийся в колониальной провинции. Разумеется, надо было ехать в имперский центр в Питер, писать по-русски, причем идеологически выдержанно. Скажем, на Тарасе Бульбе, козырной карте наших ура патриотов, лежит явная печать политического приспособленничества. Как известно, было два варианта повести, и Э, патетические слова о русском царе о предсмертном монологе Тараса появились лишь во второй редакции. По сути, Гоголь создавал яркий патетический псевдоисторический лубок, э, внеся весомый вклад в имперскую мифологему в соединение Украины и России. Но душевного комфорта Гоголя это не принесло в России, он мучился, изнывал. Его вечеря на хуторе Диканьки, это без, э, бегство уже не существует Бегство, уже не существующую Украину. По сути, это плач об Украине, упрятанный в смех, в яркие южные краски, в сказочность полет стиля. Вспомним, как кузнец Вакукула попал на прием к Екатерине II в составе делегации запорожцев, которые предчувствуют свой скорый конец при э, прибыли в Петербург в надежде умилостивить матушку-государиню. Далеко, не случайно, Николай Васильевич свел Вместе эти противоположные начала ледяной, э, ледяной имперский Петербург и огненные, э, огненным посланцем Сечи. В Рождественку пастораль Гоголь упрятал свою скорбь о погибшем казачьем вольности об Украине. Россия душила Гоголя, он рвался от нее, но куда ему было податься? В Украину, превращенную Малороссию, там он был обречен на убогое провинциальное Про, зі, про Зібанья. і коли новою ідеальною Україною для Гоголя стала Італія, в він он воскреш, воскресав духовно. духовну. Оттуда он писав откровенные письма, в которых Росія, Петербург, сніга, Снегай под, э, шли в одну сторону через запятую. В Італії он просыпался на родині. І чим все кончилось? Росія в ліце Попа Мракобеса Матвея задушила такий Гоголя. Вот и вся его история вкратце. Гоголь не мог не побояться разобраться в себе, но это его зубило. Жившие в нем украинско-польские самосознания характерны его откровенные беседы с поляками в Италии. Он старательно, но тщательно давил настроенным русским самосознанием. Россию, и его, ее холода, обывателей, чиновников, странную безысходную историю Гоголь не любил, лишь боялся в этом себе признаться. Отсюда и мертвые души. Это фантастическое фантасмагорическая фреска становится понятней именно в таком ракурсе. Создав ее, Гоголь испугался самого себя и шарахнулся в и, поп, и к попам. Морализ, э, морализарство стал проповедником и убил в себе художника. Гоголь – это жертва России, и она сожрала его. Украинский писатель, запутавшись в своей русской судьбе, как птица в ссылках. Что ж, Подытожим. Нам, русским, пора осознать, что обретенная Украина независимости глубоко закономерна. Это историческая справедливость, которой необходимо не просто смириться, но надо ее и понять, и принять. Понимание, что Украина действительно другая страна, настоящая за граница, вот ключ к нашему самосознанию, самокритике и самоосвобождению. Э, предпосылка зарождения новой русской ментальности без имперских и антизападных стереотипов. Если это происходит, Произойдет, все наше видение, истории и мира изменится. Украина как бы ставит перед нами русскими зеркалом. Надо честно и бесстрашно взглянуть в Него. И, как сказано, в нашей же русской поговорке на зеркало нече пенять. В России многие думают иначе, чем Александр Широпаев. Один мой знакомый депутат Госдумы Российской Федерации говорил мне в Москве. что многие его единомышленники в России хотели бы видеть Украину, Россию и Белоруссию в едином союзе. Пусть не по образу подобию СССР, пусть не в одном государстве, но в союзе новом, на новых принципах, можно даже с центром не в Москве, а в Киеве. К слову, сторонников подобного возрождения Киевской Руси в XI веке на федеративном основе мне доводилось встречать, часто в Москве и в политическом среде, и в журналистской, и в литературной. Ось так я хотів вам подивитися цей статтею, цією думкою цього автора. Ось. Ну а далі вже на, наш, на нашій розумі що будемо роздумати, над тим сказано, що відбувається в нашій Україні так само. І на цій ситуації, кажете, нас, за що Росія б'ється, що не хоче добитися, які це мотиви не так само, от, якщо да, взяти от, цей досвід, який ну, тут описує. на різних, кажуть. Проблеми, які виникали в нашому суспільстві з часом, от. то зрозуміло тепер, да, що можливо так і дійсно є через її, хочуть кажуть, зробити якусь одну державу, так кажуть. Тим більше вона нас Білорусі така, що вона була в, в друзях, яка кажуть, а та Україна так кажуть, була така, так, на драйвних положеннях займала. Тому не знаю, побачимо, як історія буде розвиватися, до чого це призведе і що будемо будуть очікувати Україну так кажуть. В якому складі і що, що, ну, що, щось буде тоді.